Саша, лезь! Вниз. Ты сможешь! Давай, давай! Он сейчас не прыгнет, реально очень высоко. Это как со второго этажа спрыгнет. А, я сейчас прыгнет все-таки. Ему и там неплохо. Еще сердце. Саша, давай еще. Просто? Сашка, отсюда ты не съедешь. Саша, пойдем. Страшно ему. Не валяшки. Сашка, садись на жопку. Давай, давай. Еще раз аплодисменты, дорогие друзья. Сам немного.
Еще один мощный.